Лопес нашел и вырастил бычка. 7 лет спустя они воссоединились самым шокирующим образом. Просто посмотрите, что бык сделал дальше. «Убирайтесь с дороги!» — кричал Лопес. Его голос охрип от паники, когда он вывернул на улицу. Люди кричали, ныряли за припаркованные машины, прижимались к стенам, отчаянно пытаясь спастись. Тяжелый топот копыт эхом отдавался от мостовой. Лопес замер, сердце бешено заколотилось, когда он увидел быка, несущегося сквозь хаос. Животное бросалось на все, что попадалось на пути, врезалось в вывески, разбрасывало мусорные баки, оставляя за собой след из обломков. И тут он увидел это — знакомый блеск начищенной махагоновой шерсти, неповторимую стать. Благородный. Его бык. Тот самый, которого он вырастил из теленка и которого потерял 7 лет назад. У Лопеса перехватило дыхание, когда он смотрел, как животное штурмует улицу. Мышцы перекатываются, рога наготове, дикий и неудержимый. «Ноубл!» — крикнул Лопес, и его голос прорезал шум. Уши быка дернулись на звук, он остановился, и его взгляд мгновенно впился в человека. На секунду время словно замерло. Сердце Лопеса колотилось, он чувствовал на себе весь вес пристального взгляда Ноубла. Затем, фыркнув, Ноубл бросился прямо на него. Копыта гремели, выбивая гравий, пока он летел через улицу. «Эй!» — крикнул кто-то. «Назад!» Но Лопес не мог пошевелиться, не мог отвести глаз. Бык приближался, и воспоминания о нежном теленке, которого он знал, столкнулись с первобытной силой и яростью, несущейся на него. Это было не то воссоединение, которое он себе представлял, не такое. Глядя на разъяренного быка, Лопес не мог поверить, что это тот самый теленок, которого он спас много лет назад. Много лет назад Лопес гулял по тихому лесу, из тех прогулок, когда теряешься в собственных мыслях. Но тут он услышал это. Мягкий надломленный звук, доносящийся сквозь деревья, похожий на приглушенный расстоянием плач. Заинтригованный, он пошел на звук, пробираясь сквозь ветки и кустарник, пока не увидел его. Маленький дрожащий теленок, одинокий и напуганный. Его широкие, полные печали глаза встретились с глазами Лопеса, умоляющие и беспомощные. Крошечное тельце дрожало, шерсть была испачкана грязью и листьями. У Лопеса сжалось сердце. Он был таким маленьким, совершенно беззащитным в этом лесу. Затем он заметил глубокую рану на ноге, красную и воспаленную. Лопеса накрыла волна грусти и решимости. Это бедное существо пострадало и осталось один на один с лесом. Опустившись на колени, он заговорил тихо, почти шепотом. «Эй, малыш!» — пробормотал он, медленно протягивая руку, чувствуя глубокую потребность утешить его. «Теперь ты в безопасности. Обещаю». Взгляд теленка немного смягчился, и, сделав нерешительный шаг, он придвинулся ближе. Терпеливо, двигаясь медленно и осторожно, Лопес завоевал его доверие. Когда он, наконец, поднял дрожащего теленка, тот прижался к нему, чувствуя, что этот человек его защитит. Лопес нес его до самого дома, и с каждым шагом его сердце ныло от сострадания. Дома он осторожно промыл рану, нанося успокаивающий антисептик, пока теленок лежал смирно, больше не боясь. Но Лопес понимал, что малышу нужно больше помощи, чем он может дать в одиночку. На следующее утро он отвез его к местному ветеринару, ни на миг не забывая об обещании, данном этой хрупкой душе. После чистки раны и нескольких аккуратных швов ветеринар протянула Лопесу флакон антибиотиков. «Приглядывайте за ним, и все будет в порядке», — тепло сказала она. Лопес выдохнул с облегчением, которого и сам не замечал, и поблагодарил ее. Когда они выходили из клиники, теленок прижался к нему. Его тельце было теплым и доверчивым. Это был тихий момент, который говорил о многом.
Лопес не знал, откуда взялась эта кроха и через что прошла, но знал одно: он готов дать ей дом и чувство безопасности, возможно, впервые в ее жизни. Лопес всегда мечтал о таком друге, как Ноубл. С того момента, как он нашел крошечного теленка, в его сердце что-то изменилось. Он назвал его Ноубл, благородный, чувствуя, что это имя подходит той нежной и пылкой душе, которую он видел за напуганными глазами. В последующие дни Лопес вкладывал всю любовь в заботу о Ноубле. Каждое утро он приветствовал его мягкой улыбкой, принося свежее сено и воду. И Ноубл, когда-то такой робкий, начал радостно встречать его, тыкаться носом, выпрашивая ласку, и ходить за ним по пятам, как тень. Со временем Лопес не переставал удивляться тому, как Ноубл расцвел, стал сильным, живым и полным энергии. Их общие воспоминания, тихие минуты и веселые догонялки стали сокровищем в его сердце. Примерно через год жизнь Лопеса приняла неожиданный оборот. Он получил невероятное предложение о работе за границей, которое обещало стабильное будущее. Но мысль о расставании с Ноублом тяжелым грузом легла на сердце. Ноубл больше не был просто бычком, он был другом, компаньоном и во многом частью души Лопеса. Уехать от него значило оставить часть самого себя. В свой последний день Лопес решил отвезти Ноубла на ранчо к своему другу Марку, в место, которое он считал безопасным. Когда они приехали, Марк встретил их теплой улыбкой. Чувствуя важность момента, он дал им время попрощаться. Лопес опустился на колени рядом с Ноублом. Глядя глубоко в глаза бычка, полные любви, он тихо сказал: «Я обещаю, что вернусь за тобой, Ноубл. Здесь ты будешь в безопасности, а я буду навещать тебя так часто, как смогу». Мир Ноубла перевернулся после отъезда Лопеса. Он почувствовал глубокое одиночество. Знакомый запах Лопеса, его нежные прикосновения — все исчезло, оставив пустоту. Он часами стоял один на просторах ранчо, а звуки других животных сливались для него в глухой гул. Дни превращались в недели, и каждый момент без Лопеса казался непосильной ношей. Ноубл скучал по их играм, потому как Лопес ласково чесал ему нос. Мир словно потерял краски. Однако со временем в Ноубле начались перемены. Начальная боль уступила место новой решимости. Он понял, что должен адаптироваться. Ранчо с его просторами и суровым ландшафтом стало его тренировочной площадкой. Бег и физическая активность закалили его силу и ловкость. С каждым днем Ноубл становился мощнее и телом, и духом. Нежное существо превратилось в могучего быка. Однажды на ранчо приехала группа опытных ковбоев родео. Они пристально наблюдали за Ноублом, завороженные его размерами, силой и диким духом. В их глазах он не был обычным быком. У него был потенциал стать легендой родео, настоящим бакен-булл, быком для скачек, известным своей мощью и непредсказуемостью. Редкая находка для любого смельчака. Поскольку ранчо переживало трудные времена, Марк согласился на предложение обучить Ноубла для родео. Хотя Ноубл оставался на ранчо, он прошел через интенсивные тренировки, которые приносили необходимый доход. Марк знал, что это решение не должно быть только его, ведь Ноубл принадлежал Лопесу. Но ситуация была критической, и с тяжелым сердцем Марк дал добро. В мире родео Ноубл быстро проявил себя. Его слава росла. Наездники обнаружили, что на нем практически невозможно продержаться больше 3 секунд. Хотя Марк гордился успехами быка, его не покидало горькое чувство, когда он видел, как дикий дух Ноубла раз за разом подвергается испытаниям. Он гадал, таким ли Лопес представлял будущее для своего любимца. Тем временем жизнь Лопеса тоже изменилась. Он встретил Клару, женщину, которая разделяла его любовь к природе. С ней жизнь казалась полной, они поженились, и на какое-то время Лопес почувствовал, что нашел все, что ему нужно. Но он никогда не забывал о Ноубле. Воспоминания о нем жили в его рассказах, которыми он делился с Кларой.
К сожалению, во время переезда несколько лет назад Лопес потерял контакты Марка. Как он ни старался, он не мог его выследить. Смена номеров окончательно отрезала его от прошлого, оставив в неведении о судьбе быка. И все же он надеялся, что Ноубл в безопасности. Они с Кларой часто мечтали о том, как однажды навестят его, но этим планам не суждено было сбыться. Одной холодной ночью их жизнь разлетелась вдребезги. Трагическая автокатастрофа унесла жизнь Клары. Лопес остался один с пустотой в душе. Мир стал серым. Недели напролет он жил как чужой самому себе. Дом опустел. Дни сливались в один серый туман. Он не мог сосредоточиться на работе и в итоге потерял ее. Оставшись ни с чем, Лопес решил вернуться к своим корням, в единственное место, которое еще имело смысл. Он молча паковал вещи, и в нем теплилась крошечная искра надежды. Прошло 7 лет с тех пор, как он видел Ноубла. Вспомнит ли его бык? Будет ли он вообще там? С замиранием сердца Лопес отправился в долгий путь назад. Лопес не знал, что Ноубл прошел через пугающую трансформацию. Его спокойствие сменилось горой мышц, а взгляд стал беспокойным. Более того, 3 недели назад его поведение стало непредсказуемым. Начались вспышки немотивированной агрессии. Работники ранчо, которые раньше любили его, теперь смотрели на него со страхом. Марк был глубоко обеспокоен. Он пробовал разные способы успокоить быка, но ничего не помогало. Мысль о том, что быка придется усыпить, тяжело давила на Марка, так как Ноубл стал опасен для окружающих. И именно в этот день Лопес вернулся. Он как раз сворачивал на улицу рядом с ранчо, когда услышал шум хаоса. Огромный бык бесчинствовал на улицах, но было что-то знакомое в этом махагоновом окрасе. Лопес вздрогнул. Это был Ноубл. На месте маленького теленка стоял огромный зверь с раздувающимися ноздрями. Но когда яростные глаза быка встретились с глазами Лопеса, в них что-то смягчилось. Промелькнула искра узнавания. Игнорируя предупреждение людей, Лопес шагнул вперед. Он позвал его, пытаясь докричаться сквозь годы разлуки. Ноубл замедлился. Его тяжелое дыхание превращалось в пар в прохладном воздухе. Он замер в нескольких дюймах от Лопеса. В этой напряженной тишине Лопес сделал еще шаг, но его нога скользнула по мокрой земле, и он упал. Толпа ахнула, уверенная, что сейчас произойдет трагедия. Ноубл наклонил голову. Но вместо того, чтобы напасть, он, ко всеобщему изумлению, осторожно подтолкнул Лопеса носом в щеку. По толпе пронесся шепот недоверия. Лопес, все еще сидя на земле, почувствовал, как тепло разливается по телу, когда он коснулся грубой, знакомой шерсти. Страх исчез, сменившись чудом. Ноубл снова подтолкнул его. Нежный жест, говорящий об узнавании и связи, которую не смогли разорвать ни время, ни расстояние. После этой встречи Лопес отвез Ноубла к ветеринару. Марк рассказал, что странное поведение началось внезапно. Опытный врач после тестов поставил диагноз – бычий туберкулез, хроническое инфекционное заболевание. Агрессия. Ноубла была вызвана физической болью и дискомфортом. Для Лопеса это было ударом, но он не собирался терять друга снова. Началось длительное лечение антибиотиками и усиленное питание. День за днем Лопес следил за прогрессом. Постепенно Ноубл шел на поправку, его нрав снова стал мягким и спокойным. Лопес был счастлив. Он не только вернул друга, но и снова спас ему жизнь. Несмотря на годы разлуки, их связь стала еще глубже. Когда Ноубл полностью выздоровел, Лопес решил выкупить ранчо у Марка. Он полюбил эту тихую жизнь и заботу о животных. Лопес быстро освоился в роли ранчера, но сердце его всегда принадлежало Ноублу. Он проводил с ним часы, расчесывая его и просто наслаждаясь компанией друг друга. Ноубл снова проявил свой игривый характер.
Он часто вызывал Лопеса на догонялки, гоняясь за ним по полям. И хотя Лопес не мог тягаться с быком в скорости, он с радостью принимал поражение. Люди, видевшие их воссоединение, никогда этого не забывали. Хотя Ноубл больше не участвовал в родео, многие приходили посмотреть на доброго гиганта. Что вы думаете об этом воссоединении? Поделитесь своими мыслями в комментариях. Спасибо за просмотр. Увидимся в следующем видео.